По это время, когда мы чаще и чаще смотрим в окно, и окно нас не радует. На нем видны капли, грязь, пыль, которая приставала к этим каплям. И скоро будем мыть окна, и окна хорошо и легко мыть салфеткой для стекла компании Greenway. У данной салфетки две стороны. Вы ее намочили, вначале проходите более жесткой стороной. Она соберет и ототрет всю грязь, переворачиваете и проходите более мягкой стороной. Она до конца соберет грязь и рассекет воду. Чтобы салфетка убрать большую площадь, ее надо сложить 4 раза. И вы проходите одной стороной, перевернули, прошли, разложили, сложили, прошли, перевернули, прошли. У вас получается 4 поверхности рабочих. Потом вы переворачиваете салфетку другой поверхностью, также складываете 4 раза и также проходите. Салфетки для стекла нужна только вода. Вы не наносите ни капли химии. Вы протерли и оставили, не надо насухо вытирать. Вода постепенно исчезнет и каплей разводов не будет. Салфетка для стекла есть в наличии, так что пишите, я с удовольствием вам ее привезу.